Друзья, привет! Я очень скучал по записи новых видео, я получаю огромное удовольствие, но в то же время это для меня большая ответственность, потому что мне хочется делиться с вами действительно чем-то полезным. И тема сегодня – как становиться лучше. Ведь развитие – это не естественный процесс. Мы не превращаемся магическим образом из гусениц в бабочки. Нам приходится постоянно работать над собой. И, конечно же, у каждого из вас есть какие-то свои наработки, методологии, и мне бы точно не хотелось рассказывать вам о том, что вы без меня знаете. Поэтому цель этого видео – попробовать дать вам новый угол обзора. Прежде чем я перейду к теме, я хочу сказать, что сам факт того, что я делюсь своими мыслями на эту и другие темы, вовсе не значит, что я все познал или что я какой-то там мудрец. Я себя таковым точно не считаю. Но я считаю, что те темы, на которые я говорю, они вне времени. Это постоянный, бесконечный процесс без какой-то конечной точки. И на этом пути я точно так же, как и вы, а во многом и позади вас. Но мне очень хочется верить, что те вещи, которыми я делюсь, они помогут ускорить это движение. Развитие у активной части социума уже давно стало одной из основных ценностей. И у нас в распоряжении есть множество моделей и шаблонов, но вопрос в том, работает ли это конкретно для вас и хорошо ли следовать чему-то шаблону. Мне бы хотелось предложить несколько мыслей, которые, возможно, помогут вам еще больше откалибровать этот процесс. И начать мне хотелось бы с очень точной, на мой взгляд, цитаты Эпиктета. Он сказал: «Человеку невозможно научиться тому, что он думает, он уже знает». Или иными словами, тот, кто думает, что он все знает, никогда не научится ничему новому. У меня есть очень яркий личный пример на эту тему. В свое время после университета я прошел очень хорошую финансовую школу, работал в крупной международной компании, где мы проверяли финансы и отчетность крупных компаний. И, в общем-то, очень глубоко погружались в тему финансового менеджмента. В то же время я всегда обходил стороной тему личных финансов, смотрел на это высокомерно, игнорировал ее и думал, что для меня может быть здесь нового, я хорошо разбираюсь в финансах. Но в какой-то момент жизнь подтолкнула открыть глаза, и я увидел для себя огромный мир, полный новых для меня вещей, интересных вещей и максимально полезных. Я сформировал множество новых точек зрения и, собственно, стал намного более эффективно вести личные финансы. Поэтому мой совет здесь — не воспринимать себя слишком всерьез, быть открытым к новым знаниям. Каждый человек или любая информация или ситуация может нас чему-то научить. Дальше. Что такое развитие? По сути, это поиск ответов на вопросы. Но часто ли мы прислушиваемся к своим внутренним вопросам? Или же мы пользуемся чужими шаблонами, чужими ответами и чужими методами? Почему-то мне кажется, что все чаще мы глушим свой внутренний голос, тот самый, который задает эти вопросы, которым мы испытываем искреннее любопытство и искреннее нетерпение. На мой взгляд, не стоит игнорировать свои вопросы, стоит наоборот идти за ними, прислушиваться к этому голосу. Это наиболее устойчивый вариант, и это приведет нас намного дальше, чем если мы будем идти чьей-то дорогой. В этом контексте мне нравится еще одна цитата. В этот раз Навал Равикант сказал: «Делайте то, что ощущается как игра для вас и работа для других». Вот те самые внутренние вопросы, мне кажется, это и есть та игра, то любопытство, которое они у нас вызывают.
И эта игра будет только прибавлять нам энергии, а не съедать ее и способствовать выгоранию. Поэтому слушайте внутренний голос, распознавайте правильные вопросы, ищите на них ответы. Это ускорит ваш рост и развитие. Третий совет. Он чем-то схож с первым, но все-таки это немного разные вещи. И речь идет о слепых зонах. Потому что есть вещи, которые мы знаем, что мы знаем. Есть вещи, которые мы знаем, что мы не знаем. Но также есть вещи, которые мы не знаем, что мы не знаем. Вот это как раз и есть те самые слепые зоны. И они будут для нас большой зоной роста. И у всех из нас они есть. Один из лучших способов обнаружить эти самые слепые зоны – это окружить себя людьми, которые думают и, в принципе, смотрят на мир иначе. В заключение хотелось бы сказать, что, на мой взгляд, в процессе развития цели будут меняться, и это нормально. Потому что в процессе будет меняться наш угол обзора, наша глубина, и мы будем более сложно и разносторонне видеть мир. Я бы даже больше сказал, что если цель не меняется, то, скорее всего, мы не развиваемся. На этом все. Спасибо за просмотр. Я надеюсь, вам было это полезно, и я буду очень рад услышать ваш фидбэк, критику. Все это я приветствую. Поэтому спасибо и до новых встреч.